Министерство природных ресурсов и охраны окружающей среды возглавил новым руководителем стал 43-летний Саидмагомед Тимирханов. Окончив с отличием строительный факультет тогда еще Грозненского нефтяного института, проработал долгие годы в строительной сфере. Заявил о себе как опытный и ответственный работник. Также председатель правительства представил Ибрагима Энгиноева на должность начальника управления ветеринарии республики. Глава республики отметил высокие заслуги предыдущих руководителей и добавил, что назначенцам предстоит работать в полную силу. Делали аттестацию внутри правительства и структурное изменение шиэла. Если обалбенеров, пенсионный возраст, пенсия подготовленный к ЛБ, дик специалист хажи, профессионал, шубава без а порученица структурное изменение кандидатур. Это Тимирханов Саидмагомед Магомедович на должность министра природных ресурсов и охраны окружающей среды. И Шолник Энгиноев Ибрагим Алиханович на должность начальника управления ветеринарии Чеченской республики. Показали себя с очень хорошей стороны, имеют взаимодействие с федеральным центром, подготовлены больше, поддержать кандидатуру Штахетич. Правительство последнее время изменения еще, не просто ради изменений, а вынужденные изменения еще есть, Министерство природных ресурсов получено, но як проблем еще дела, экологии, лес, массу вода, продаж, кубелов паркализации, обобщение, Министерство колонтигалвины вошло, доходит белошпина, по результату уже, можно сказать, Министерство природных ресурсов состоять отдельно, да, Любимшая работать начиная с начальника, заканчивая министром, Херину декаш хочет, Баркал Дерри Саларата, Чуар Захуч, Ошка Драда, Сеймал Дол Ахладу Аллахит, Одна солдат из Абдулдона, Осадичного Балдаса Бюдон, Дина Мусадона, значит, серьезные необходимые направления, значит, в экологии. Бяхина, dan de koers daar dan, dat is het met schoei dan, schoei dan, zijn we dan was het dat je zoekt, we moeten oude dagen, we животные мире dan, we hayalos, we hint hanskak, ayes, dat je het krijgt, dat gaat ik stin dan, ook wel eens weer naar jongen, we daar je jullie voor moeten oude dan, jongen dan, kusje dan, dat krooi dan, ja dan moeten oude dan. Lägg bilden av vi försöker ge dem till ministern som där både Molde och där man då lärare helt så där är borsal skikan så då och är för det rätt då där för då där vi bor där då så Ibrahim då där då så det ska du då inte så där en av bors då också bors där då man kan det då har sen kan det då ruski där och är tabash och bitchas och något med det här specialister som har tabash för det så där إذا بدون ذاك هو نوش وقول كعب دوستهم دار ريسبوبليكا نوش متى دوستهم دارنا سنة تريه دار هنا عندك حدا يقول ببروز دانك ندخلت كتورتي بيت بيسار الأساس أنا أيه непосредственно был близкий ресурс. Это экология, санитария, природа, эквидон, хилиещу. Якщо далі мусимо ходити до мокшел ларієш коли ми декілька адмін дاخل هور أدم هور وقت هور بقى أدمين دون كليمة كلنا مصو أول دون بالسداد البرج زي ما يصير بالسداد البرج باش والله شايفك تعتير زاد نوش وين بولا أخوات بولا هور مثلا بولا بيركي بول. В ходе встречи глава республики поинтересовался итогами проверок в Министерстве образования. Председателю правительства было поручено выяснить, почему многие выпускники вузов хотят стать юристами и экономистами, в то время как в республике развивается инвестиционный кластер, а значит менеджмент, логистика и информационные технологии могут быть в топ-листе сегодняшних выпускников. О результатах проверки отчитался Абубакар Дельгириев. Анализ было до 2020 года в Нохчучае учебное заведение 90 тысяч выпускников Архуицалош. Из 90 тысяч выпускников Шеха война уже на сегодняшний день до 2020 года войн Бизар больше 40 тысяч специалистов и бишь по специалист у гордух войн в самом Министерстве образования Бизар Бошлу, это дошкольное учреждение и сами школы. Потом дальше
1700 человек в Минздраве авиазоролшу, 8 тысяч, так около 9 тысяч Министерства промышленности авиазоролшу и около 5-6 тысяч Минсельхоза. Но это будет больше, потому что эта статистика дана только по ГУПам, то есть малые формы собственности, КФХ, Абеша и коммерческий ООО ШЕШ, эти данные по Минсельхозу, там еще данные не подошли. То есть и в целом сурт мухут, абилгалбах был экономист, юрист, органы управления был, без цель востребованность, она будет часть. То есть перенасыщен рынок на сегодняшний день этими специальностями. И что суртаван преподаватель, потому что у нас рождаемость, врачи и специалисты. Нам инженеры нужны, ну и специалисты сельского хозяйства. Да, на ваш суд выносить дешты году. С поручения Шьелла, в принципе, кичиду, там порядка 10-15 миллионов рублей бьет. Диезация дополнительно на заработные платы. Это в среднее профессиональное образование, учреждение, чтобы переквалифицировать БЦАР, выпускать без потому что достаточно рынок насытился. Хинзовая потребность, он шбой, хош был кетч побьезаша. Извините, а поручение чан, не директиву, цулсон, подтверждение гудо, Москва должна Роснефть представительстве встречаться, чантар хаэдер, шейн, в течение шиншара приэзер сварщик везеру. В течение масит шараха строитель, бурильщик и специальность, аштрун халаха, аш хабох кутер был, хабор был, наян, аш долудеш, аш бригад шеш, самух муху ха датисан, хахец, ацебюча, и цан без специалист, войн внутренний биеш был специалист, уж подготовить бы, и за поручение йочан о изменении широк, то есть царь хинц выпускать биеш был, органы управления, юристы, экономисты, уж да бог, да, оставим в каких-то минимальных пропорциях, чтобы вообще цехали, больше цехали. А в основном her специальность, востребованная по Российской Федерации специальность, подготовить будет, изменять поручение о шире. Для квалифицированных специалистов, знающих свое дело, работа найдется всегда. Главное – выбрать правильное направление, не тратя 5 лет студенчества впустую, отмечает глава республики. Наиболее востребованными сегодня являются профессии сварщика, токаря, плотника и малярайника. Как правило, трудоустраиваются уже на последних курсах. Однако есть и такие, которые предпочитают ходить с протянутой рукой и жаловаться. Республика была меткец, был из этого хабардуешь куда-то. Была говоря, что гвоздь. Это было бы еще, я верю, что бесплатно дан, машин есть бесплатно, цену есть бесплатно дан, я царец дан, Рамзан коммунальные услуги, надо арале, но сумма бесплатная, куда сказать. В республике, в дан, льгоч, ёж нахер, халят, в газ, свет, хих, ахлажбонар, сотни тысяч нахер алушло. А большинство халят, в полностью бюджете миллиардами, ахлажбонар, а куда вы дан, мосу нахер дан, и второй вот богдон инвалид век мокшгоч век это больше век веш бюджет ахшалош там цель гоч там цель выплачивать а что делать это там я не гоч там also вот так дона аравел или ша цане яли зуд кобр ша хадут خاف تطقوا اسال كوبر عن دول زود ارا كربير وتدون يساعد يقول اللي بديش وي كور شي منتاليتي توتسغاني دون ساعد دوش Юдан, обычаи традиции церкви, сам уже ночи из-за категорической формы да, тогда будет красиво. Ночи что да, что чувак да хал дуть сахал, да, здесь это мы так доходит. Ой, герчик, а что вы лула, чувак мог что жбер, как ты дцепаешь. И аласа, дуть сахар, гейт из этого лесон. Из цолш нахал, о, тогда тебе цехи, не что да, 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 вы их лоцей, бер хоп что да. Да, что один совок духа бош. Инхинс идона, зная на все 100%, эти решения придумать не очень идон, дуня ничего, и хаш дух болчан там, дух о мокш болчан там. Все равно и бер очень идон, и бер может суметь идон, تعدي كان ليل حلوك شو قطوة شي داخل نقلش شا ساعة دي تعمدش يخشي بيو دوز هذا شيء تاني وعابلنا بخ وعابلنا شيء دوزل دنيا بالبفول دوزل نقوش تان داخل نقموه لديز دانقوش خلوش فول ده لو يروح شو شو تقرأ ساعة يوزر في الأسماء موسى فايمر أو زمان شو دان
som man får barn. Kör, så blir det så kör bara bil batcha då. Kör one bil batcha. Och där har jag bilder jag kan ner då. Och jag kan hitta på han där ner på han rätt också och där kan ha bort besvär så tänk då det. Då kan då det är inte det där det är så. Ber tab det så du ska det så chasen då ber det la سونا لا أتعم اللي من تعمل سونا لا أبخنا حيزي سونا لا أبخ هنا وعنا حيزي يلا أحد وقعي بوه بيدون أكمل لا شو دي بدك موضوع عند أكتب تحم وغير ويش لازمه متحدث فرضت أكتب تح دار لنا ناس كده سونا ولا أرحون سن وسونا ولا أرحون سن عور فلجي أنا هي دو دخبة برايفت سابيلس بالناس دون أدمنستراتور بس دون سامع يشابه دون حوله بقدر شو بقى متجوج كوارتي اجتماعيش مصو أو نير دون شو هوش أو هو شو بقى دون شيء ضغط زرقاش هوش ديتش كحلو تمو شو واحد ديتش دون فعيد البلد خرج عملي يردرون مش دون تنودي بتعلي تعمل تلا وين ناس دون وين تاسبيتش بيش خلتي سبيتالش دون خورش يشون دون طب بلا ما تخبين خليات دون 20 جوريست a mieć gotowe. 20 finanses a mieć gotowe. A كل هذا صار سلام الدنيا جميلة بس مثل no się zanu a ugotowe خلاه ده gotowe ده صار. A 20 جوريست يعني يتخرج مرة يعتبر ده صار. В связи со сложившейся ситуацией в стране быстрыми темпами развивается реальный сектор экономики. Политика импортозамещения также диктует свои правила на рынке труда. А значит, есть вакансии. Помочь свести работодателя и работника поручено средствам массовой информации. Телевидение и радио должны предоставлять эту информацию жителям республики, отметил глава региона. Зура Саламу, Даут Куруев при поддержке пресс-службы главы правительства республики. Новости.